пять. Молчу. Молчу. Там? Да, я здесь. Можно войти, ты не голая? Какая тебе разница? У меня тут темно, не видно ничего. Жаль. Так я войду или как? Заходи, заходи. Я вот тут присяду, ты не возражаешь? Сиди где хочешь. Любоваться у тебя будет светить свечи. Любуйся, только уже не на что любоваться. Ну что ты, красотка, да еще? Я в Париже таких не встречал, но все страшно. Но, Шарик, хочу снова во Францию. Так! Не называй меня Шарик! Сколько просить? Буду, а как тебя звать? Лотта не годится. Дай какой-нибудь свой славный. Так, все. Я хочу пить. Смешно, я без роду, без племени. Мои родители... Знаю. Прости, бутылка теплая, как бы не шарахнула. Я в Париж хочу. Мне обратно надо. Погибли, крутили Сальто-мортале. А Громер еще до их гибели вышла замуж. За рыж француз жил недолго. Все ей оставил. Знаю, знаю. Я потому и зову тебя во Францию. А мне? Души мне налей, папу. Поехали. Тебе не положено. Ты пролил. Ты не найду в темноте второго бокала. А ехать нет. Это до Истамбула, там дальше долго на перекладных нет. Тебе же страшно. Ты езжай. А я не боюсь. Аня! Епиходов идет. Епиходов идет. Тебя там ждет богатство и слава, и я при тебе. Слушай, ступай уже. Надоел. Тепло. Ладно, ты подумай. Давай на свой кошелек, Люб. Так нельзя. Так нельзя. Дом сожгли, стань так хреновый. Против чего они там восторг? Нет, понятно, я вести. Кажется, будто я одна, но кроме толпы. Никто ничего не видит. Я не понимаю. И не объяснишь никому. Мир сошел. Мама вас просит, пока она не уехала, чтобы не рубили сад. Ну, в самом деле, неужели не хватает такта? Шарлотта, подойдите на сцену, режиссер зовет.